Здравствуйте, небольшой обзор на вот такой вот блок питания на бесперебойник APC Backup APS 525. В общем, вот его плата, он не включался. В один момент прекрасно он просто выключился и перестал запускаться. Аккумулятор был при этом новый, все напряжения на аккумуляторе, там все было нормально. Проблема вот в этих вот маленьких электролитах была. Электролиты здесь 22 микрофарада были на 25 вольт, на 25 не было, поставил на 50 вольт. Вот такие баночки по 47 микрофарад. Тут еще пара баночек тоже на, по-моему, на 330, их тут две. Вот эти большие уже я не стал менять баночки, я их выпаял по емкости, они были более-менее живые. Вся плата звонится, все нормально, ничего не замкнуто, все остальное целое, варистор целый. Поменял вот эти электролиты и все. Плата запустилась на холостом ходу с аккумулятором. На выходе было 220 под нагрузкой. Без нагрузки там что-то в районе 160 вольт. Ну все, буду собирать и запускать.